В имя Отца и Сына и Святого Духа. Господь в начале Священного Писания Ветхого Завета сказал, что в начале Господь сотворил небо и землю. Многие думают, что это человеческое Писание. Нет, это Божественное. Но орудием этого Писания является человек. Господь полагает, как вы сами читаете, деяния святых Апостолов, на Євангелії, і слышим, як Господь допомагав апостолу Петру, Апостолу Павлу, І сам явився Господь вместе з ангелами, своєму Божественному Сину в Гельсиманскому саду, укрепляя його на життєвий побед, сотворив в начале Бог Неба, то есть всіх, ангелов, всех, которые сьогодні предстоят нам з вами, но і те є, которые отпали от Господа. Потому что есть такое предание, когда Господь с советом предвечной Троицы сказал, сотворим человека по образу и подобию нашему. Деница, который, который был первейшим ангелом, возмутился и сказал, зачем тебе кого-то творить? Я есть у тебя, потому что Деница был первым архангелом, который предстоял перед Богом, и Господь как бы делился с ним всем тем замыслом и советом, которые он совершил впоследствии. Но он сказал, поставлю престол выше небес и буду я ко Всевышний. И множество, множество, наверное, в какой-то мере больше ангелов отпало от Бога, потому что мы с вами видим, что сегодня сколько людей не верующих во всем мире? 9 миллиардов. Но если есть там до, до сотни миллионов верующих, и то неизвестно, все ли они истинные христиане. Поэтому дух злобы под небесными последствиями решил стать против Бога, потому что он сказал, и буду я ко Всевышнему. Тогда Господь сотворил человека то, что он сказал, человека по образу нашему. То есть слово стало плотью. И вторая ипостась увлеклась человечеству человеческую плоть. Представьте, князь, царь какой-то ходит своими рабами недостойными. Вот здесь Господь наш Иисус Христос является каждый день, ежеминутно с нами. Потому что Он не хочет, чтобы мы погибли, хочет нашего с вами спасения. Поэтому Он взял образ раба Иисуса и стал подобным всем нам, кроме греха. Он пришел время, пришло время, Он научил нас всему тому, как Он сказал, и слышал, и видел у Отца Небесного. Ничего он не изменил, только принес две заповеди – верность Богу и любви к ближнему. Он стал ближе к нам, разрушил разделение между Богом и человеком. И мы соединились с самим Господом Иисусом Христом, а через Него и с Отцом Небесным. Поэтому, дорогие братья и сестры, архангелы и ангелы имеют в нашей жизни особые служения. Если мы с вами читаем молитвы, если мы внимательны в своей жизни, живоначальная Троица наш помощник, Бог служит своему творению. Потому что сказано, что Отец и Сын, и Дух Святый, все единая Троица, они помогают нам на нашем с вами жизненном пути, насколько мы велики в глазах Божьих, что надает своего единородного сына на крест. Тот страдает за меня, за каждого с вами, и становится жертвой искупительной за весь род человеческий. Но сегодня Господь предопределил в третий месяц, 8 числа, по старому календарю, совершение памяти небесных сил бесплодных. Как я уже сказал, они были при сотворении мира, они были на головкой жертве, они были на тайной вечере, потому что каждому человеку внушает то что необходимо, они были с апостолами, они есть сегодня и с нами. Только мы не видим, а часто мы их отгоняем от себя, ругаемся, злословим, не молимся, в храм не ходим и говорим, что будет всем, то и будет мне. И человек, говорят такие слова. Как можно соединить себя с небесными силами, с преподобными, с мучениками? И я человек грешный, который люблю спать, есть и другие страсти беззакония совершать. И хочу получить то, что мы думаем и желаем. Святый Иоанн Затус говорит, что когда отпал Деница со всем этим своим собором беззаконным, они сотворили ад. Ад не был сотворен Богом. Этот человек создает сегодня, потому что он не смог удержаться на высоте духовности, а не свержен был преисподней земли, о чем есть свидетельство сегодня Евангелия. Апостоли говорят, мы видели сатану, который повинуется нам. Господь говорит, не радуйтесь тому, потому что я видел сатану, как молния спадшего с неба на землю, и он уже между нами руководит и действует, подобно как в не в Гефсиманском, а раю, где Адама и Еву. Но радуйтесь более всего тому, что ваши имена написаны в книге вечной жизни. Кто же записывает эти наши имена в книгу жизни? Ангелы. Потому что когда человек родился, он получил ангела-хранителя. Когда человек крестился, он второго получает ангела-помощника, потому что мы запечатлены Духом святыми и перед Престолом Божьим. И ангел Божий с нами вместе живет, с нами вместе действует. Если мы творим добрые дела, мы получаем благодать Божию. И когда уже приходит время нашего земного отшествия, ангел идет с нами и ложит на весы праведного судьи те дела милосердия, которыми мы совершили и оправдаемся. Поэтому и сегодня, как рассказано, всяким словом человек оправдается или осудится. Поэтому мы должны с вами об этом помнить. Приходя в храм, на работу, в семье, пишут оба ангела. Но чего-то мы более придаем значение лукавому ангелу, бесу, вот он пишет там, пишет там, пишет там, но и ангел добрый записывает наши дела милосердия. Поэтому, дорогие братья и сестры, не будем прогневлять наших ангелов, которые с нами, потому что они будут вести нашу душу третий день рождения, это смертный час, престол Божьему. И здесь мы не скажем, мы не делали, мы не хотели, мы этого не делали, это все будет свидетельством нашей с вами совести. Поэтому небесные силы сегодня управляют и миром. Если градоправители, начальство власти, потому что они распределены, будете читать житие сегодня, это много нужно говорить, они являются в мире, они управляют семьями, они управляют родословием, они управляют президентами, врачами. И если Сегодня мы видим, как поступает человек, без сомнения можно определить, как с ним ангел. Если мы исполняем все обязанности перед лицом Божиим и творим дела по вере и заповеди Господней, начальный хранитель с нами Божий. А если вот то, что сегодня творится по верьте, и в тех так, так званых церквях, соборищах, сектах, там нет ангелов света. Там есть ангел злобы и неправды. Вспомните дьявола, который искусил. Будете якобы боги. И только Адам и Еву поселились за плод, спрятались от Бога, болезни, ненависть, злоба. Стихии природы восстали, животные восстали. Сегодня против человека восстал весь мир. Поэтому нужно запомнить, что это не Божьи действия и не Божья благодать. В Апокалипсе сказано, что ангелы будут выливать чаши гнева. Мы сегодня не знаем, какая эта чаша гнева. Потому что болезни восстает народ на народ, неправда, обман, лицемерие, хуланы Святого Духа и тому подобное. Значит, без действий, потому что он противник. И Антихрист, кто противник? Бог. И он восстает сегодня то, что он сказал, у смоковницы, которая в рей было взята э, Адамом и Евой. Поэтому вот сегодня мы как никогда видим действие дьявола против человека. Будем молить и просить, чтобы Господь сохранил нас от всякого зла в вере и в благочестии. Потому что сегодня мы просим здоровья, сегодня просим многолетия, а нужно ли оно нам? Здоровье с Бога. Многолетие без Бога оно не может быть. Чти отца и мать, да благо тебе будет, с обетованием, и долгоденствие будет тебе на земле. Сегодня умирает как быстро, за то, что не чтят родителей, за то, что не чтят наставников, учителей, святителей и тому подобное. Поэтому прекращаются дни по желанию человека. И сегодня, смотрите, те люди, которые веровали и веруют в Бога, истинного Бога, в канонической церкви, они живут и сто, и более лет, потому что обетование исполнится, и благо будет идти на земле. И сегодня просим Архангела Михаила, чтобы он, который не свернул беса на землю и сохранил нас в этом мире, и чтобы наши имена были всех записаны в книге Царства Небесного. Аминь. И еще раз на всех вас призываю Божье благословение. С праздником и хранить всех вас Господь.